Как же изменилась стоимость вентиляции за 3 года, с 22 по 25 год? За пример возьмем наш объект в 350 метров квадратных, лаунж-бар с кухней и рестораном. Если бы старт объекта был в 2022 году, то стоимость вентиляции под ключ обошлась бы заказчику в 3 миллиона 236 тысяч рублей. Нехило, да? А уже в 2023 году стоимость увеличилась до 3 миллионов 818 тысяч рублей. И это, между прочим, 18%. В 2024 году стоимость увеличилась на 1 145 000 рублей. И это уже 30%. В 2025 году стоимость за такой же объект составляет уже 6 миллионов 50 тысяч рублей. Итого стоимость вентиляции за 3 года увеличилась аж на 93%. Как вам такая инфляция? Пишите в комментарии.